Оружие, которое может долететь даже до Москвы. Именно таких дальнобойных ракет нам не хватало. Усовершенствованный украинский «Нептун». И уничтожение российского С-400 в Крыму. Уникальные подробности атаки. Если действительно есть тепловизионная головка самонаведения, вопрос точности решен. А также, способен ли модернизированный «Нептун» изменить ситуацию на Южном фронте. На этих кадрах фейерверк на мысе Тарханкут в Крыму. Пылает распиаренная российская зенитно-ракетная система С-400 «Триумф». Наша разведка сообщает, пусковая установка, ракеты и личный состав полностью уничтожены. Это большой удар и по ВПК, и по репутации Кремля. Ведь уничтожена самая современная аналоговнетная разработка. Но какое оружие могло преодолеть такое расстояние, обойти комплексы противовоздушной обороны, которыми буквально напичкан оккупированный полуостров, и поразить самый дорогой ЗРК противника? Первая мысль, которая мне пришла, что Storm Shadow или Scalp EG. Но вскоре все версии развеивает украинское СНБО. Точный удар был нанесен ракетой отечественного производства. А американское оборонное издание The Drive со ссылкой на источник в Минобороны Украины уточняет, это модифицированный «Нептун». История этой ракеты более чем увлекательна. Нептун незаменный. Нептун незаменим для прикрытия морского побережья, защиты военно-морских баз и борьбы с вражеским морским десантом. Впервые обновленная установка засветилась в 2021 году в Киеве на параде по случаю Дня независимости. А уже меньше чем через год она вошла в историю. Практически единственное, что осталось от флагмана Черноморского флота РФ крейсера «Москва» – вот этот спасательный круг в Киевском музее. Все остальное пошло на дно и потопило Москву не что иное, как украинское оружие – противокорабельный комплекс «Нептун». Тот самый, который сейчас модернизировали. Какие цели он теперь будет преследовать, расскажу далее. А пока о том, как был изменен комплекс и на что теперь способен. В первоначальной версии ракета берегового комплекса «Нептун» Р-360 – это противокорабельная крылатая ракета, разработанная Киевским конструкторским бюро «Луч». Весом 870 килограмм, длиной 5 метров, дальностью полета до 280 километров, с боевой частью в 150 килограммов и дозвуковой скоростью 900 километров в час. Свой полет совершает на сверхмалых высотах. Это классическая ракета противокорабельная. Она имеет активную головку самонаведения, комбинированную, предназначена для того, чтобы из береговых ракетных комплексов стрелять по целям, кораблям среднего класса и выше в море. В соответствии с этим сформирована ее система наведения и авионика. Траектория полета «Нептуна» классическая. Взлет по диагонали, набор высоты примерно до 100 метров. Ракета двигается по маршруту, а на конечном участке снижается и летит ниже уровня радиогоризонта корабля, приближается к нему на максимально низкой высоте, просто реально на гребне волн, и атакует. Сверхнизкая высота полета – это не 20-30 метров, как у британской ракеты Storm Shadow, французского «Скальпа» или немецкого «Тауруса», а 3 метра. И тут вопрос, как разработанная для атак кораблей в море ракета могла лететь на столь малой высоте над сушей, а еще и через высокие холмы. Мыс Тарханкут – это неоднородный рельеф. Он изменяется по высотам от 6 до 60 метров. То есть, если мы говорим о полете на высоте 3 метра над поверхностью, то если это рельеф суши, он должен постоянно его огибать. У Р-360 была не столь совершенная система, чтобы совершать такие маневры. К примеру, когда страна-агрессор пыталась впервые применить по наземным целям свои противокорабельные крылатые калибры, вышел, мягко говоря, конфуз. Они там стреляли из Каспийского моря в 2015 году. Половина из них упала в Иране только потому, что они врезались в горы, которые заранее не были запрограммированы в полетном задании.
Но вернемся к нашей ракете. Очевидно, что она была доработана. И именно это позволило поразить российский С-400. И к такой атаке, да еще и на сверхнизкой высоте, враг, конечно же, не был готов. С-400 вообще не понимает, а что происходит, равно как не понял в свое время ракетный крейсер «Москва». А теперь главное, как это стало возможным. Эксперты предполагают, что к своей начинке «Нептун» получил новую систему наведения – тепловизионный прицел. А еще улучшенный GPS и базу карт рельефа. А это коренным образом меняет возможности ракеты. Американское издание The Drive со ссылкой на собственный источник пишет: «Нептун теперь имеет систему самонаведения с тепловизионным изображением». И если это так, оружие выходит на новый уровень. Установка новой тепловизионной головки на «Нептун» – это крайне сложная задача. Это не просто взять и блок поменять. Это вопрос центровки массы ракеты. Это вопрос энергетического питания новой головки самонаведения, возможно, ее охлаждения. На то, что такая модификация произошла, указывает расстояние удара. Выходит, что «Нептун» может бить в глубокий тыл врага, еще и в обход радиоэлектронных помех, и бить точно. Если действительно есть тепловизионная головка самонаведения, вопрос точности решен. Ракета Р-360 изначально была способна наносить удары по поверхности, но для системы наведения не хватало определенных разновидностей чипов. Очевидно, сейчас они появились. Пуск здійснюється по діагоналі, так? Пуск осуществляется по диагонали, равно как оно происходило ранее с Р-360. Принцип пуска не изменился. Но несмотря на то, что это было ночью, инверсионный след от двигателя говорит о том, что двигатель другого типа и даже, возможно, более мощный. После того, как появилась информация, что действительно эти ракеты, сейчас имеют большую дальность полета и боевую часть, все стало на свои места. Итак, если указанные изменения произошли, у «Нептуна» новая электроника, новый двигатель, а боевая часть увеличилась почти в 2,5 раза до 350 килограммов. Следовательно, должны были кардинально измениться и габариты самой ракеты. Она стала больше, по меньшей мере, на 50%. И это уже не легкая модернизация, а настоящий хардкор. Об'єктивно говоримо про нову ракету. Объективно говорим о новой ракете, а если еще брать то, что она может поражать цели в глубине суши, есть еще и совершенные современные системы наведения, навигации, мы выходим вообще на другие показатели, другую разработку. Впрочем, главный параметр для вооруженных сил Украины, конечно же, дальность. И тут вишенка на торте. Западная пресса пишет, что это 400 километров, а значит, новые возможности для Украины. Саме таких дальнобійних ракет. Именно таких дальнобойных ракет нам не хватало. С-400 – это важная цель, но есть еще более важное – уничтожение какого-нибудь фрегата российского, нанесение удара по Севастополю, по Стрелецкой бухте, там, где базируются российские корабли Черноморской флотилии. А почему бы и нет, вполне возможно. К тому же боевая часть позволяет достаточно серьезные нанести повреждения. По еще одной версии, менее вероятной, но совсем не фантастической, новая дальность модифицированной Р-360 – целых 700 километров. О таком украинском оружии говорил президент Владимир Зеленский. Правда, опять-таки не уточнил, что это за оружие. Хотя заявление удивительно совпало с демонстрацией ракеты, похожей на «Нептун». С точки зрения технической, сейчас сделать такую модификацию несложно. При таком раскладе диапазон возможностей наших зенитчиков расширяется еще больше. Ведь согласно договоренностям с партнерами, Украина не может наносить удары по территории России западным оружием. Впрочем, никто же не говорил об отечественном. А если она полетит на 400 или 700 километров, это, например, позволит ей, находясь возле Херсона, на безопасном расстоянии стрелять по Новороссийску. А соответственно, это новые перспективы для продвижения на фронте. Для нас это значительно упрощает некоторые моменты наступательных действий, безусловно, а также по огневому влиянию на объекты российских оккупантов, которые до того не были для нас доступны даже при использовании Storm Shadow или Scalp G. Ну и, конечно же, под ударом оказывается российский Черноморский флот.
А если выяснится, что дальность ракеты таки 700 километров, «Нептун» теоретически может достать и до Москвы. Одна Москва на его счету уже есть.